2. О, всем привет, ребята, на канале Громки. Я приехал в Москву к бабушке без дедушки, к сожалению. Дедушка в деревне остался. Вот я со своей собакой. Это Робин, немецкая овчарка. Он очень много команд знает. Так, сейчас позвоню бабушке. Алло. Ты где, бабушка? Я тебя возле церкви Вон жду. я тебя вижу, вон ты в центре, иди сюда. Я тебя не вижу, бабушка. Я прыгаю, о. Ой. Блин, о, давай. Ой. О, прыгай. Что, ты тоже со своей чекошкой? Да, вот. Привет. Привет, бабушка. А ты с кем? Я Какая со у своей тебя собакой овчаркой. порода? Так, а у тебя какие-то команды знает? Вот гавкнула только что. Ой, а у меня тоже. Всякие команды знает. Ой. Ой. Бабушка, она сорвалась с поводка. Давай-ка Так, поможу. один поводу. Как, бабушка, ну что? Лапу дай, лапу дай. Ой, молодец. Пошли, может, тут на какая. собачью площадку? Пойдем. Пошли. Стой, подожди, моя сидит что-то. Стой, пойдем. Лапку дает, молодец. А ты что, покажи, что ты умеешь. Все. Пошли, бабушка. Стой, подожди, моя почему-то сидит. Да ладно, пускай сидит. Так. Я тебя буду на собачью площадку ждать. Так. Робин, за мной. Ой, я что-то подобрал. Так. Пошли, пошли. Бабушка, я тебя буду в парке ждать. Да, туда прямо иди. Ты же свой город знаешь. Конечно. Я тебя там буду ждать. А ты что, у меня впервые видишь? Ну не прям, ты же от деда переехала к своей подруге на несколько недель. Чего ты лег, Тайсон? Да у меня вообще сидит. Чего? А? Ответь. Давай-ка встань. Встань-ка ты моя, встань, встань. Ой, бедная собака. Ребята, вы это не видели. А что там произошло у Да, тебя? моя собака убежала. Понятненько. Так, ко мне. Все. О, ну что, пойдем-ка за мной? Пошли за мной. Так. Че твоя жопа это? Траву терется. Пойдем, пойдем. Пройдем. Молодец. Я много чего тебе покажу. Вот, смотри, наше любимое место. О, да, я помню, в детстве был. С моей собачкой оно любимое. Она вырвалась с поводка. Или где она? А, она между блоков застряла. Эй, Собачка. как ее там зовут? Моя? Мою? Да, да. О, да, я даже уже не помню. Она уже старенькая у тебя, да? Да, что-нибудь. Ну так по ней не скажешь. Угу. А А у тебя девочка? Мальчик. Понятно. Что ты на меня смотришь? Гладить, чтоб хотел, давай поглажу. Так. Что твоя вообще не встает? Эй. Это моя машина. Я своего отпущу. Эй, отпускайся. Отвязать. Все. Так, пошли. Мячик. Мячик. А как кинуть мячик? Смотри,
Мячик, бусечка ты моя. Мячик, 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 мячик. О, Мячик, кидай бусечку. мячик. Бусечка, смотри, мячик. О, тихо, тихо, тихо. Сейчас. Моя Как бы не убежала. за мной. Стой, За мной. вдруг я в школу приду. А Сейчас. что? Убежала. Стой. Стой. Моя собака вообще. Ребята, как вы видите, она вообще что не слушает меня. Не идет за мной. А где тут еда? Вот. Так. Давай-ка. Ко мне. Что ты? Господи мой, не хочет со мной идти. Бабушка, что с этим делать? Ладно, так возьму, погуляем. Бабушка, я пойду в город, там возле церкви буду ждать. Что я подзаблудился? Вроде сюда и шли. Давай, беги. Я шо там застрял? Ко мне давай. Ты шо там, Робин? Что? Ты с чего там за деревом? Что, свои дела делал? Пошли. Давай идем. Если бы я входа на собаке буду ждать. Угу. Ой. Так. Так, ребята, вот моя собачка Робин. Это немецкая овчарка, как я уже говорил. Ему 3 года. Так, где ты там уже, бабушка, алло? Вот это залазила на полвод. Ой-ой-ой. Ой, вон ты. Да, я вижу тебя. О, Пошли в город. пойдем. Что ты, собаку нашла? Вот я себе еще одну купила. А, да когда твой новый песик, я вспомнил. Что ты его сначала не взяла? Не помню, не знаю. А вот и моя, вот эта чехуяшка. Старенькая, это он у тебя недавно появился, папильон. Да. Понятно. Ладно, пошли, бабушка. Ой, сейчас, подожди. К подруге своей зайду. А зачем ты вообще переехала от деда? Да там просто переехала. Давай. Ой. Так. А где ты живешь? Так просто я забыл, как твоя там квартира выглядит. Моя, пойдем. Хорошо, бабушка. Пошли. Пойдем. Ой. Давай, прыжок. Молодец. Давай. Спешите, бабушка. Так. Сейчас, подожди, мне нужно в собачий отдел зайти. Это зоомагазин ваш? Да. Понятно. Давай. Подождем Тайсона. Вот это что ли подъезд? Бабушка. Ты Это там возле твоего подъезда. заходи. Посмотри, где ты. А тут закрыто на замок. Значит, следующий. Или какой? А, вот же. Что тут? Понятно. Если отойти. Ну где твой подъезд? Что ли напротив? Я не помню, где мой подъезд. Ты реально бабушка. Дын-дын, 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 Это где бабушка? дын-дын, На собачью площадку пошла. дын-дын, Алло.
Алло, ну что, ну ты где там? Я на собачьей площадке. Иду на собачью площадку, а ты где? Ну, у вас же 2 собачьи площадки в городе, так я и иду. Тайсон, давай быстрее. А где ты А у сейчас? нас тут одна собачка, она вот тут. Все, вижу твою Нинка. Да, вижу. Что ты отпустишь своих? Вот, я их в воде, в этом. Мы тоже пошли, пока что постоим, поразговариваем. Ой, еще их сюда можно загнать. Вот тут кушают, в воду будем. Пускай побегают, Сейчас я погуляют. зайду, подожди. Это туалет? Это нет. Это у нас тут специальный склад. М. Чего вы не бегаете? Давайте бегайте. Давайте, что вы стоите. Твоя собачка будет кушать? Ну да, смотря что. Да ком обычный кошка. А, хорошо, бабушка. Ну, вон там миски же есть. Ой, я одну миску снова взял из дома. Пошли. Пошли сюда. Бабушка тут, дай ему поесть. Так, подожди. Давай, себе, Тайсон. Сейчас, подожди, у меня там телефон, подушки пишут, всякое такое. Ладно. Вот язык собачьего тела, ребята. Видите? Все, тихо. Это яму твоя собака рассказала. Ё-моё, собачка, ну так где нельзя, зачем ты поглыжила? Ты тут можно яму копать, я не знаю. Но я ее сейчас закопаю. Чё? Давай побегаем, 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 побегаем. Побегаем, давайте побегаем, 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 побегаем. Побегаем, давайте. Шо ты, Тайсон? Сейчас тебе дадут покушать. Ладно, бабушка мне с собой корм, если сам ему дам. Хорошо. Так, Тайсон. А кто у нас хочет есть? А как тут в миску ложить? Ой. Просто так, обычненько. Так это не тот ком, сейчас я тебе дам. Подойди сюда, внучок. Вот, держи. О, спасибо, бабушка. Тут мало так мисок. Ой, они все равно удаляются. Ладно, это их взяли. Давай, ой. Грей убежал. Ой, Тайсон убежал. Тайсон. О, прибежал. А это что за собака, бабушка? А, все. Она убежала. Ну все, бабушка. Я, наверное, поехал домой до Минска. Мне же на учебу надо завтра, понедельник. Ну останься еще на пару минуточек. Ладно, проведешь меня до остановки. Где там у вас остановка? Я свою собачку пока умою. Хорошо. Бобик. Это папильон. Твой бобик не может перепрыгнуть забор. Так. Ой. Ой. Ой, всё. Ты насыпала? Да, все. Окей. Сейчас. Ой, нельзя пройти. Там нельзя, бабушка, пройти. Так, все, я тебя буду на выходе ждать. Где тут выход этот? Я заблудился в этом люте. За мной иди. Ты где? Ага. Что вообще делаешь? Все, пойдем. Мы где сейчас? Обход делаем. Ага. Вот тут еще собачья площадка. Давай пусть не попуяют. Хорошо. И им тут Откуда ты тут все знаешь, что кто-то работает из знакомых? Нет, я тут уже давно. О, все, пускай поплавает. Давай, плавай, плавай, я сниму. Давай, Тайсон плавает. Давай. Тут
можно всем собакам. Давай, давай. Плавайте, вы мои Все, ты собаки. вылезать, что ли, хочешь? Так мало, ну ладно, сейчас я на поводок возьму. Ладно, все, пойдемте, собачки. Моему внучку еще на остановку надо. Да, мне ж учебу завтра. Уже. Да, уже вон темнеет. Ну да. Ну, Ладно, хорошо мы погуляли, и хорошо, что встретились. Да. Ты тут к подруге приехала, и она тебе тут... Сколько у нее еще будешь? Не знаю. Может, никаких 5. Понятно. А чего ты к поясу поводки привязываешь на пояс? Кому? Тебе так удобно, ну просто типа на пояс поводки привязываешь. Да, да, мне так удобно. Эм. Сюда иди. А, Ладно, пойдем на остановку, я тебе поведу. Тебе показать, где здесь остановка? ну да, приведи. А то я уже забылся. Тайсон, пошли. Чего ты не хочешь идти, Тайсон? Да на поводок Всё. его день. Так он на поводке. Так он и есть на поводке. А. Побежали, пробежись. Давай. Давай. Где эта остановка? Вот тут будет автобус сейчас останавливался. Тут? Да. О, хорошо, Ладно, все. давай, всё, Давай, пока. пока. Давай, Пока, собачки.